Ми досі перебуваємо на Games Gathering у Києві, і це крісло зустрічає нових і все нових цікавих гостей. Зараз у ньому Роман Гуро. Я вже навіть не знаю, як... тому що там доволі довгий список регалій. Художник, один з найвідоміших художників в українському і ігротворенні, і взагалі культурному просторі. Доброго дня, Романе. Доброго дня! Як, власне, вам. Цей захит и точнейше, цей творческая секция, якую вы частково завидуете, або проводите батлы и читаете лекции. Ну, вообще я считаю Game Gathering один из таких крупнейших и стал одним из самых интересных uh, поводом вообще собраться. И здесь часто очень много всего делается именно для художников, действительно круто. Те же арт батлы uh, и очень много лекций таких толковых для художников. Поэтому да, мне. Uh, мне было очень обидно, когда я был в Сингапуре, mm -hmm. и мне пришлось пропустить, например, один. И сейчас, конечно, здорово, здорово то, что происходит. Здорово, что он растет, развивается, и здесь все больше людей. Ну, вот в плане видвидованности, у вас как художник Катиши, то еще и на батлах полные аншлаги было я дезбачив за несколько недель до старта, уже были заняты все места, и на лекции тоже люди активно довольно ходят. Ну, на батлы не так сложно собрать людей, там всего, там не такой большой зал, а, ну, там 25 человек, и а, ну, ты должен там уделить каждому внимание, да, то есть что-то подсказать, рассказать, поэтому нет физически возможности туда взять больше людей, но да, конечно, это здорово. И да, вот там, когда залы собирают по 500-600 человек, тоже здорово. И у нас такой главный зал, Fire, который про арт. Ну, знаете, так довольно стереотипно так выходит, что в Украине, если говорить про IT-сферу, у нас дешево рабочая сила порівняно с мировыми стандартами. А вот художники, как они почуваются на світовому рынке в плане конкурентоспособности? Мне кажется, очень хорошо, потому что мы очень креативные, я бы сказал. То, что выделяют многие, вот я когда общался даже с директорами какими-то HR-ами, да, зарубежными, они выделяют то, что мы, ребята, очень креативные, это безусловный плюс. А минусом выделяет то, что мы не очень хорошо работаем в команде. То есть такой каждый для себя, для своего портфолио и не так на проект. Ну, это, конечно, если какой-то хороший проект, то люди заражаются им, да, но в целом у нас есть вот такой вот минус, мы больше. Вот, наверное, связано с тем, что здесь было много изменений всяких, люди переходили с компании в компании, да, и вообще это не самая стабильная сфера, да. Но с другой стороны, если ты хороший художник, то ты точно в цене. И это та профессия, которую, во-первых, легко масштабировать, да, можно легко работать за рубеж, легко работать как фрилансер. И даже тебе не надо знать очень хорошо английский, но если ты только не на лидирующих позициях, там надо уже больше общаться с людьми. Ну, і, звісно ж, хотілося би поговорити про те, як ви прийшли в ігротворення і пригадали, власне, основні моменти розробки легендарного легендарного шутера Collapse. Ну, як для кого насправді. В ньому була своя родзинка, він дійсно був незвичним, виділявся і просто прикро, що його спіткала от така така, не зовсім приємна доля. А, ну, В ігрову індустрію я прийшов. Моя первая компания была Action Forms, довольно известная. На тот момент особенно они выпустили шутер Казм, и это был такой, даже на мировом уровне, он такой был довольно крутой, там было отстреливание конечностей, честная 3D. Слушай, я напоминаю, что эта игра мало выйти перед Квейком и мало стать первым полноценным 3D. Мне кажется, она даже вышла перед Quake. Но я, я не хочу. Нет, сейчас. Тут, у нас кажется, чуть-чуть запизнелась, и а Алла, могла забрать пальму паши. там ну, просто первый квейк был, по-моему, не 3D, а вот как раз второй перед вторым квейком она вышла, и там была честная 3D. Но я не хочу туда, потому что я на самом деле не принимал участие в разработке казма, конечно. Но я играл в него, и я знал про эту команду. И, конечно, когда туда я попал и начал работать, и тогда мы работали над Дюкнюкин. Engine И это было, конечно, очень здорово. Я делал Дюк Нюкина. У меня не все получалось. Это была такая первая работа именно в игровой индустрии. А потом все довольно быстро пошло, потому что очень круто развивалась игровая индустрия вообще. Потому что я помню, когда в Action Force мы делали все в своем 3D-редакторе, mm -hmm. где можно было создавать там полигон плюс полигон очень простая такая развертка, только планарная, например, было все так убого. И буквально через там, два года посмотреть, дальше я попал уже в Крайтек, в, в Германию, благодаря, в общем-то, можно сказать, благодаря другу Максиму Арестову, который сейчас в Волге работает, очень хороший 3D-артист. Он меня порекомендовал, я потом сделал тестовое, и в итоге я туда переехал, там работал три года. И за вот эти буквально там вот три года очень сильно все изменилось от вот Polygon плюс полигон до уже PolyBump, сейчас это Normal Map, тогда это называлось PolyBump моделей э, в хайполе с использованием уже браша там с, с крутыми технологиями, физикой. Ну, в первом Far Cry, по сути этого, это уже можно было видеть. Очень быстро все менялось. А, вот. То есть вот, да, дальше у меня был Far Cry первый и от Практически от начала проекта до самого конца я был там обычным художником, а по возвращению с небольшим там промежутком мы начали проект «Коллапс». Это было 5 человек. Мы покрывали, ну вот 5 соучредителей, и мы покрывали по сути все направления. У нас был левел-дизайнер, у нас был проект-менеджер, у нас был программист, конечно же, аниматор очень хороший, до сих пор я с ним работаю. Uh, ну, и я отвечал за арт, никого я не забыл вроде бы. Ваш аниматор был просто богом, особо это было в милишных комбо. <свят> он до сих пор, кстати, это делает, и он очень, очень хорош, да. Он такой с вниманием к деталям, uh, очень крутой, да. Uh, вот, и начали мы все это просто вот так на коленке. С какого-то момента очень быстро мы решили, что нам нужно работать вместе, а не по домам. Мы сняли офис. Как офис? Трехкомнатная квартира такая где-то там далеко. И полгода почти у нас ушло на то, чтобы сделать первую демо. И она произвела такой фурор на Кри. Тогда вот на конференции мы получили приз лучший дебют. И вот с тех пор, вот если до этого момента мы еще где-то там пытались искать издателя, то после Кри у нас прям была очередь из тех, кто хочет в нас инвестировать. а И мы подписались тогда с Гукой. Гука была, ну, она просто была, наверное, самая адекватная в переговорах и показала, дала хоро хороший контракт, в общем-то, хорошие деньги на это дело. Ну и, в общем, да, я там уже был арт-директором. Практически все герои, что там присутствуют, все концепты, что там были, включая монстров, рисовались мной. Вот для первого коллапса, ну и там, и 3D, и гей-дизайнер я там был. Там было сделано очень много ошибок. Очень много ошибок. Я второй раз так бы не делал, конечно. Ну, например, еще першего, может вы делаете, речику бы возменило в первую щеру. Ну, а... В первую очередь, там было очень много сделано ошибок по процессу разработки. Потому что, если посмотреть внимательно, там есть герои, которые появляются в одной-двух оценок и все. Да? И так обычно не делают, потому что каждый герой – это много ресурсов. Там каждый уровень – это другой сеттинг, другой, и там другие сеты. Он почти не повторяется нигде больше. И тоже так обычно не делают. Yeah мы, конечно, ее делали три года, и я не знаю как. Там, там было все. Там были энергоудары, остановка времени, какое-то клонирование себя, там огнестрельное оружие, причем там автоматы, пистолеты, базука. При этом там холодное оружие, меч, который раскладывается, превращается в два, там в плеть. Это слишком много. И были, были игроки даже, которые не знали, что есть какие-то комбо, просто потому что они никогда ими не пользовались. Ну, там была довольно неудачная механика с паузуванием, которую вы в Rage выправили, и там уже было значительно лучше в плане анимации. А вот стосовно разнообразия уровней, тут не скажите, у меня было очень много друзей не геймеров, на тот час, яким уровень на вокзале ночный дичайше понравился. Ну, я сейчас смотрю с точки зрения разработчика, потому что uh, нам было очень сложно просто успеть за эти сроки. И э, чаще всего люди как-то оптимизируют это дело и часто используют не одни и те же ассеты. С точки зрения игрока действительно это все так разнообразно, интересно. И все-таки это был Киев, и все-таки оно было э, в одной какой-то стилистике. То есть э, с точки зрения стилистики это не было ошибкой. Но просто с точки зрения разработки это было сложно сделать. Я не знаю, как мы там все это успели. И по-хорошему я бы сейчас очень многое оттуда отрезал. А, ну и конечно... Хотя, конечно, да, игроки могут не согласиться, но на мне какие то броски. Кто пользовался бросками? Честно. Ну просто попробовать и все у них не было никакой практически. Ну еще там часто, когда давались комбо, по хорошему по механике надо сразу же это закреплять. И там часто этого не было сделано. То есть сразу давать ситуации, где тебе нужно их использовать, обязательно. Да. И в итоге, да. Были ситуации, где человек не сразу. Вот ему рассказали, что комбо есть, он про это забыл, потому что он не использует. Изгадывало аж на финальном боссе, да, да тревога было на это финальном робити. боссе там вас форсили и говорили, надо это сделать. И да, люди не все, не все понимали, что это не хотят. Ну, а вот целом, сколько ресурсов сжали дреды? Uh, ну, вот такие, кстати, интересные штуки, они делались, они препросчитывались. Это, конечно... Вопрос к нашему аниматору, который действительно очень внимательный к деталям. У нас было много там физики, но она была вся нечестная. Тогда в те времена это было очень дорого. Это все была честная физика, которая запекалась отдельно на high а потом просчитывалась на эти кости, которые уже low поле. И вот это все движение, оно было в анимации. Поэтому она не жрала много ресурсов, просто она жрала много труда наших аниматоров, да. Бо там действительно выглядело, что дреды, ну это типа ну, нерационально для такой малой команды, вытрачать столько времени на... Да, но зато дреды, это то, почему узнают Родана, да, вспоминает сразу вот эти дреды и Железную Руку. То есть это был ключевой элемент героя, и это, по-моему, было хорошо. Ну, от власне, что не склалося с продолжением, что вот она так... Гра раптово оборвалась, и, будем честными, сдается шансов на другую частину полноценную не я думаю, Нейма. Да. Да. Но э, что произошло? Мы вышли, мы вышли в очень неудачное время. Это был 2008 год. Это был кризис. И кризис мировой, а не только в Украине. И э, у нас не получилось ее продать за рубеж. Это почти 100% означало, что она не окупится. Как минимум мы, как разработчики, не получим никаких денег. Потому что для того, чтобы получать эти деньги, нам надо было сперва покрыть бюджет который вложил издатель и издатель перекрыл свои риски. Ну, в принципе, он отбил свои деньги и как для игры, которая продавалась только вот на СНГ, она очень неплохо продалась и вроде как было все хорошо и мы даже подписались на неплохой издатель, вот с издателем на неплохой бюджет на вторую игру, но мы не, см не смогли продать ее на зарубеж, И Это означало, что мы как разработчики вообще ничего не заработали. А дальше стало понятно, что ну, кризис там продолжался, с издателем было все не очень хорошо. Это времена, когда еще не было стима, когда и наши люди, вот только-только появился стим, наши люди были не готовы тратить деньги электронным способом, и издатели начали загибаться, в общем, постепенно. И а, мы начали второй, вот Collapse the Rage, мы начали как вторую часть, там был прописан большой-большой сюжет такой, а, мы начали вкладывать ресурсы в, в улучшение движка, чтобы оно все лучше выглядело. Но потом очень быстро издатель пришел и сказал, денег не будет, мы урезаем бюджет. Я не могу говорить даже насколько, но очень-очень серьезно нам пришлось распустить почти всех. И это означало, что мы даже изначально в это время, что мы уже потратили, мы вкладывали не туда. Если бы мы изначально знали, что бюджет будет маленький, мы бы вложили это в, как бы на тех же ассетах в новую историю, да, там более-менее полноценную. А так получилось очень мало времени на создание там новых уровней, зато чуть-чуть красивее графика, там геймплей, да, все такое. Ну и финальный босс вышел шикарный. Да, но это же должен быть был быть не финальный босс, а первый босс. Да. Она получилась очень коротенькая. Вот из-за этих условий. Там почти все люди были распущены. И я тоже ушел на этом моменте. То есть я не, не, не был тот человек, который финалил Collapse the Rage. А, да, это уже делалось без меня. Я только начинал его делать. И там делал первый там дизайн-документ. И работал над первыми там монстрами, да. А, ну и вот этот же самый финальный босс, например, тоже мой дизайн. Но уже финалили без меня, потому что я на этом моменте понял, что ну, на второй части мы тоже ничего не заработаем, и все это постепенно так заебается. Ну, в принципе, я был правда.